Всем привет! Черговый техникум. Э, такая проблема. Был новый аккумулятор. Вот. Зарядил. Але постоит, ну, месяц, чего-то 15 дней постоял и седая. Десь идет утечка. От, я вирішив, по прикладу других, поставити від'єднувач маси. От купив отакий от самий маленький, що був у магазині. Отак от он раз, від'єднав. А так включив. От зараз перевіримо, як він працює. Перевіримо. И это працюя. Вот. Есть. Нема. Вот. О, включилось. Ведь включилось. Включилось. Ведь включилось. Тобто буду ставити отаку от приблуду, щоб можна було від'єднувати, коли там покатався тиждень. Стоїть в гаражі, від'єднав і все. Так, ну спочатку мені треба зняти старий акумулятор. Поїхав. До речі, особливо новічки. Для них це мука. Як зняти акумулятор? Він же не вилазить. Все тут вилазить. Викрутка. Зараз покажемо. Спочатку від'єднуємо оцю скобу. с запобіжниками, Вот. Так. Видно ему плюс. Так. Все, у меня разъем для насоса. Я поставлю ее там, где бардачок. Тут у меня сирена сигнализации. А теперь вынимаем аккумулятор. Сначала сюда шланг. И всех делом. Вот так вот. Так. Треба мне тут навести порядок. Бо все оно так тут понаплутано. Так, я сначала вот я все приведу до ладу, а потом съемка продолжится.

Так, это все стало. Теперь... Теперь. О. Так, плюс присоединили. Вот. А теперь момент истины. Во-первых. во, -первых, во -первых, Сначала дренажную трубку. О, одели дренажную трубку. Так, а теперь надеваем все минуса. Так. Нема. Отлично. Ну вот, собрали. Так, теперь смотрим, что... Ставим обратно вот эту вот штуку так поставили. Теперь проверяем боковую крышку. Не будет ли она мешать. Не будет. Все, собираем обратно, ставим сидушку. Выполнили свою задачу.